Миллион скриншотов сделали, да, холи. А, конечно, ты что? Каждый кадр... Ой, я уже начал. Пригород. Это к скрине. Сейчас зайду, разрешение поменяю, а то я уже запись включил, но здороваться пока не будем. Да, кто с тобой здороваться-то будет? Че, мне точно игра захватилась? Да ё-моё. Ща. Туда. Так, сейчас. Сейчас загрузится. Всем привет, дорогие друзья. Привет. Что, На записи услышишь, да у меня, короче, ветер в окно залетел. Стоп. Смой! Нормально меня с 2000 унесли? Прифигнул через меня. Извинись быстро. Так, что там, значит, сам соси. Хера ты запрыгай, в смысле? Нахер ты пропустил? Нахер ты пропустил? Я не нажимал ничего. Нажимал. Ладно, сейчас поставлю золотые, я тебя верю. Руслан. Да. Охуел? Ладно, прости, пожалуйста. Извинись, вышел. Дорогие друзья, всем привет. Стой. Нет, не ломай ее. Ты хочешь взломать эту херню или что? Нет, поехали нам на зеленую точку. Давай. Это что такое? Ах ты, сука. А ну-ка. А ну-ка. Ладно. Спасибо. Я же страха нажал. А ты там остался? Я в могиле остался. Не понял. Не понял. Вот это зря. В смысле, а что ты не сдох? Ой, Красавчик. Все, возрождать, бегу тебя возрождать. Я герой. Ты гей. Ой. Ща. Эти звуки надо для фильмов тупо брать. Пистолеты придется ждать 15 дней, но ружье можно взять прямо сейчас. Это запрещено. Привет. Да, привет. Ты где, милый? Я на совещании. Мне скучно стало. Вот звоню. Мила, я немного занят. Я в литейном цеху, тут шумно. Ебать. Ты это видел вообще? Да? Ё-моё. Плюс ты... Да, давай прям дерево нахуй, вообще похуй. Дорога там справа внизу, да? Ой, Не, по горам, нормально. ебать. Я горный козел. Ой! Я знаю, блядь, что ты, сука, горный козел. Хера. Смотри. Ю-ху! Не-не-не-не-не-не! Я там просто увидел, что мы оттуда не выберемся нахер. Что такое? Что такое? Это было хорошо, Тём. Ты прям... Спасибо. О. Не понял. В смысле там? Это что такое сейчас? Я смотрю на миникарду, там тупо гиперпрыжок. Чё? У меня кошка закончилась, подожди. Висит тупо. Так, его нужно бить.
Неужели? Награда. Вы нашли награда. Там еще рецепт надо. Да, кровосос. Big ass stone. Огромную каменюху. Big ass stone, огромная каменюха. Класс. Скинь фонарь. Ага, сейчас кину. А чем похер, скажи, пожалуйста. Я кину, давай. Тупо упал. Кинул. Я кинул. Да бывает, ладно. День или мать сдох. Настя, лампа слева, один полигон там. Тупо мини солнце. Биология читаем, да, блядь? Да. На лампу смотрим. Еще вот эта железка, за которую брать, она тоже так торчит, типа. Анфизикс, она даже не падает. Анфизикс, блядь. Анфизикс. Каменюха. Бигастаун. Настя, там камни летают сзади. Ой, блядь, здравствуйте! Скажи, как машину доставать будешь? Да нормально. Ой, блин, ты конечно дурачок. Я, короче, Выздоровел. прикинь, что я сделал. У меня перед ногами, короче, ну перед Ты меня лицом. слышишь, кстати, да? Да. У меня перед лицом стоит, короче, ну, миска с семечками. И, короче, я чихнул прям в нее, это все разлетелось. Короче, хоть не в соплях, блядь. Ой, Дай, мама. ты дурачок. Симфония, блядь. Не! Настя в звуки. Не! Понял? Выбрать жесть к развязке за фолловинг. Эта часть проходит в режиме одиночной игры. Прыгать вы сможете вернуться только по завершении игры и загрузки последнего сохранения. Хотите продолжить? Чё, как ты туда забрался? А, о. Ожидание других игроков для одиночной игры. О, а это кто? Это что за чел? Помнишь, в начале игры с ним торговали, еще видос про них. Так он хороший же. You're working with Riser's bandits? Where is it, you son of a bitch? Where the hell is the cure? What? You're crazy. Don't fuck with me, Con. Where is it? I just live here, all right? I'm not shit about working with bandits. Speaking. No need, pal. Keep your eye on the balcony. Wait. Listen, I know I went way overboard. Я надеюсь, там не будет экшона, а то я жру. Будет. Бля. Where Yes. are you heading? Tell me. To the dam. The priest said the entrance was in the dam. Please. Fucking done with you. Shit. Понятно. Типичный день в Украине. Я пожрать. Игру ВС покидает сеанс. В смысле? А, я проебал заезд. Быстрее, 3 минуты осталось. Они меня стреляют, пока я ползу, это вообще законно?
Я ползу, они стреляют. А если ты умрешь у плотины, ты что, опять это время Я не ехать? знаю. Сейчас мне надо аптечек быстро накрафтить. Я еще быстро так никогда не крафтил. А, кстати, тоже аптечка. Ладно, время пока еще есть. А что, надо наверх, да? Да. Чё, эй, где? You're dead now. Кики, TRS? Хи-хи-хи, не смеши меня, сейчас сдохну. Крейду капы. I'm gonna kick your ass. Че, я уплатил. Красавчик. Найдите матерь. Какую матерь? Ты не убил, что ли, всех или чё? В смысле? Брат... О, это что, серьезно? You're alive? Алло, куда мне идти? Крейн, do you cut me? On the other side. Фатин, это дурачки выжили. А куда мне идти-то, я не понимаю. The following. Внутрь, что ли? А, на плотину мне надо или Я нет? не знаю, куда ты пойдешь, но я пойду пока посмотрю. Понятно. I awoke down there, surrounded by the remains of the people who had trusted me. It was because of the light. Someone finally turned the power back on, and the light brought me back there. Ух, какая красавица. Breathing the fumes is one thing, but drinking the liquid is something else entirely. In the light, in the sun, my mind is my own. I'm filled with love you couldn't possibly imagine. У вас по-прежнему есть квитанция, которую можно менять. Nature dominates, mindless, lethal. In the dark, with cruel passion, I ripped my own children to pieces. But I swore to myself that I would become the mother they really deserve. Now, you have come, Kyle, and every sign tells me you're the one I've been waiting for. It's in the prophecy, Kyle. Then shall be revealed one man, who through an act of ultimate sacrifice, shall accept the mercy of the light. And the God of the sun shall be revealed through him. And through him will he speak. I just need that medicine to save my friends. Look at my face. There is no medicine. You want mankind to become what I am? Listen to my voice. You will evolution indeed. Minds and souls connected in a telepathic bond. How powerful. Look at me. And when the darkness comes, what then? More death, more killing. You can hide from others, but who will hide them from you? But we don't have to drink it. With just the mist. It doesn't matter. Just listen. You've been breathing the mist. It will take longer, but you're already changing into a monster such as myself. No, wait. Listen. I built a failsafe into their experiment. This entire region can be purified. The question is, are you ready to sacrifice thousands of lives, Kyle? Yours alone? О, выбор. Еще выбирать. Не знаю. Я не помню. А что, да реально 2 концовки? Ну да. Тут 3 концовки. Ну да, можно еще взорвать все, но это такое. Давай попробуем так. Что выбрал? I won't Ну, play не заберу капсулу. I уйду. want no part in this bullshit. Just let me take the files and Там ты go. вроде пиздиться с ним. Ну вот, да, я же что и хотел. Я понимаю, что правильно будет жертвоприношение, это логично, но... No, goddammit. А да, я что-то попил. Что, ты взял капсулу, да? Да. Ну, короче, право выбрал, да? Ну да, Я и тогда выбрал. Давай. And you know that a love rejected turns to anger. And anger you Давай уже драться, и лохушка, я тебя убил нахер.
О! Чё, поделимся, малыш? Вперед, убейте мать. Теперь оно реально появилось. Оружие верни, тварь. Я ни хера не вижу. Блин, что-то она какая-то жесткая. Я сказал уже это. А, удар отпрыгивает, стаминочка не кончается. Ты два хп, не-не-не-не-не-не-не, ты что? Изи. First, I'll kill you, bitch. And save my friends, and you can rot in hell. What's happening? What's happening to me? I killed you. I fucking killed you. It's not a poison. It's a cure. Lena, I'm coming back with the medicine. We'll be able to help everyone. Tell Camden that he has all the time. He has all the time in the world now. No, tell him we have a new lead. We have a better one. Where am I? What's going on? Чё там, как файтишься? Всем пока. Всем пока, дорогие друзья, с вами был Паша, и Паша, пока скажи.
Папа, пока. Все. Кики.